Здравствуйте, дорогие друзья! Вы снова в школе образной астрологии. Не удивляйтесь. Сегодня я прочитаю вам небольшой рассказ из написанных мною когда-то. Это рассказ «Медитация». Он из мини-цикла, состоящего из трех таких небольших рассказов, объединенных одним таким названием «Три костра». Это третий костер, ну, если по хронологии судить, но я хочу его прочитать первым, потому что мне кажется, что эта тема, тема именно вот этого костра, она важна для нас сейчас, потому что мир висит всегда, а в данный момент почему-то особенно сильно, на таком тонкой грани между войной и миром. И непонятно для чего людям нужна война, нужен мир. И вот люди, которые пытались сохранить этот мир, преобразовать его, все-таки были вынуждены действовать в стиле своего времени, одевая доспехи и опоясываясь мечом. Они сражались за свои идеалы. Но за что сражается мир сейчас? Сейчас есть единственный идеал – это идеал любви и мира. Да? Идеал мира, идеал любви. Но это все, что должно человечество нести в своем сердце. Надо уметь договариваться. Надо уметь любить друг друга. Надо уважать те жертвы, которые приносили предыдущие поколения ради того, чтобы мы жили счастливо и вместе. Надо помнить ту боль, которую испытывали они ради нас. Итак, рассказ из цикла «Три костра», который посвящен Жанне д'Арк. Между замком, где содержалась Жанна, и местом казни расстояние было небольшим. Но его предстояло пройти через беснующуюся толпу. Солдаты бургундского и английского гарнизонов образовали живой коридор, оттеснив людей. А Жанна шла в сопровождении стражи, которая старательно отсекала все попытки толпы расправиться с ней еще до костра. Почему эти люди так ненавидели ее? Ведь она пришла для того, чтобы дать им силы и почувствовать себя людьми, чтобы объединить их в один народ, поднять с колен. Господь послал ее, чтобы она дала людям силы для дел благих. Не было у нее красивых слов, чтобы объяснить все это. Она просто была человеком действия, сильно и стремительно. Однако так часто ей приходилось ждать. И вот теперь пришло время последней битвы. Жанна шла через толпу, вглядываясь в эти лица, стараясь увидеть в них что-то человеческое. Но видела только звериный оскал беснующейся толпы. Здесь не было людей, а был огромный монстр, который наброситься на нее был готов каждую секунду. Наброситься и растерзать. Каждый из этих людей, пришедших смотреть, как она будет гореть на костре, не был сам собой. Сейчас он отдал себя во власть страшного демона, с которым она сражалась все это время. И вот теперь он побеждал. Он надеялся на победу. И это была та последняя битва, о которой ей говорили ее голоса.
Сейчас она не вела в бой войска. Сейчас они встречались с ним один на один. У него была сила и власть, а у нее только любовь и прощение. И он побеждал. Он наваливался на нее всей своей силой, стараясь проникнуть в душу и разорвать ее страхом. Она прикладывала большие усилия, чтобы не поддаться этому. Внешне эта битва была невидимой, но накал ее был так высок, что толпа, не выдержав, взорвалась новыми воплями и проклятиями. Демон носился над площадью, проникал в человеческие души, гасил человеческое сознание и овладевал телами людей. И вот Жанна почувствовала, что настал критический момент в этой битве. И если сейчас ничего не предпринять, то он действительно победит, и тогда все предыдущее не будет иметь смысла. Голоса сказали ей, что сегодня надо одержать победу во что бы то ни стало. Только вот как это сделать, они не говорили, оставив ей свободу действовать. А это было так трудно. Сотни ненавидящих людей окружали ее. Руки по-прежнему были скованы цепью. При ней не было никакого оружия. Ее войска были так далеко. Она была так безнадежно одинока сейчас, но должна была одержать победу. На глазах у Жанны выступили слезы. И чтобы сдержать их, она запрокинула голову, поглядев на небо. «Ведьма плачет! Она боится огня!» Закричали в толпе. Демон взвыл, почувствовав близкую победу. «Господи, святой Михаил, святая Екатерина, дайте мне силы, я не знаю, что мне делать». Отчаянно было готово овладеть Жанной, и она почувствовала, как начинает терять силы. А демон все сильнее и сильнее овладевал толпой. Жанна остановилась и уже готова была упасть без чувств, как взгляд ее упал на ребенка, стоявшего в первых рядах. Кто и как поставил эту маленькую девочку в толпу? Почему она оказалась в этот миг рядом с Жанной? Это было сейчас неважно. Удивительным было еще и то, что стража словно не видела этого ребенка, который вышел вперед и неуверенной детской походкой направился навстречу Жанне. Жанна остановилась. Девочка подошла к ней ближе, и тут Жанна услышала негромкую детскую речь, так сильно и ясно, словно вокруг не было беснующейся толпы. «Не бойся, я с тобой». Девочка улыбнулась ей, и эта улыбка была словно щит, который Жанна получила в критический момент своей битвы. Жанна наклонилась, чтобы поцеловать ребенка, но он уже исчез в толпе. Демон снова набросился на Жанну, почувствовав в ней другую силу, но он уже проиграл. Жанна выпрямилась и без страха посмотрела на толпу. Она узнала лицо демона и тихо, но сильно произнесла: «Я узнала тебя. Тебе не удастся спрятаться, овладевая человеческими душами. Приходит время, а я принесла для этого силы людям, когда человек сможет избавиться
от твоей власти. Сейчас наш последний бой здесь, на земле. Через огонь я открою дверь в мир духа, чтобы люди черпали силы оттуда. Тогда ты не сможешь победить. И демон подступил к Жанне вплотную. Люди не поймут тебя, как не понимали до сих пор. Для многих ты так и останешься ведьмой. И чем дальше во времени, тем больше лжи можно будет посеять в их душах. Ложь побеждается любовью. И ты убедишься в этом. Не моя любовь, но любовь Господа будет с этими людьми. И тут она произнесла слова, которые апостол Павел говорил своим ученикам, но которые она никогда не могла прочитать в Евангелиях. Эти слова родились в ее душе сейчас, в этот решающий миг схватки с демоном. Не я, но Христос во мне. Его сила действует в каждом любящем сердце и побеждает то зло, которое ты несешь людям. И так будет всегда, пока есть хоть одно любящее сердце. Тебе не победить, не я, но Христос во мне. Последнюю фразу она воскликнула во всю силу своего голоса, которым привыкла отдавать приказания во время битвы. Ведьма сошла с ума! Она кричит от страха! Демон пошел в новую атаку, но она уже не имела смысла. Он проиграл. И чувствовал это. Жанна словно стала выше ростом. Ее глаза заблестели тем самым блеском, который так часто видели ее сподвижники во время битвы. Это был блеск силы неземной. Она отдала себя этим силам и стала побеждать. Не я, но Христос во мне. Уже тише повторила она. Да теперь и не надо было кричать, потому что бой с толпы стих. На площадь, где сейчас должна произойти казнь, опустилась тишина. Только это была не зловещая тишина страха и страдания. Эта тишина, подобно небесному покрывалу, накрыла толпу. Демон отступил. Жанна подошла к помосту и стала подниматься на него. Подошел палач. Пожалуйста, привяжите меня покрепче и дайте мне в руки крест, попросила она. Голос ее звучал спокойно. Хорошо, ответил палач и отдал приказ своим помощникам. Жанну привязали к столбу, а один из помощников палача сделал крест, вытащив из вязанки ветку и перевязав ее бичевой. Жанна взяла крест и стала молиться. Палач, его помощники и стража отошли в сторону. Ждали только приказа, чтобы зажечь костер. А Жанна продолжала молиться, устремив взгляд к небесам. Господи, я иду к Тебе. Я не проиграла эту битву, но я и не выиграла ее до конца. Ты не могла ее выиграть. Это было только начало. Дальше будут действовать сами люди. Ты же
должна сделать еще одно. Ты должна открыть дверь, чтобы воинство небесное могло действовать на земле вместе с людьми. Да, я сделаю это. Палач подошел к помосту и бросил горящий факел на вязанке хворост. Постепенно занималось пламя. Наконец оно стало настолько сильным, что скрыло от Жанны людей, стоящих на площади. Собрав покидающие ее силы, она в последний раз произнесла те слова, которые укрепили ее сердце. Ее тихий голос перекрыл шум пламени. Не я, но Христос во мне. И теперь это не было просто фразой. Это был тот ключ, который открыл небесную дверь, и воинство архангела Михаила вступило в свою битву, помогая людям обрести себя. Это был день 30 мая 1431 года. Жанна д'Арк зашла на свой костер. И если бы не было этого костра, то жизнь мира окутал бы мрак.